Здравствуйте, дорогие друзья! Ну вот, и снова мы с вами собрались у нашего уютного камина. Вот уже немало гостей у нас с вами побывало. Но ведь о чем мы хотим вам всегда рассказать? Мы хотим вам всегда рассказать о своем крае, о Южном Урале. И он действительно велик и могуч, потому что здесь есть все: и реки, и озера, и горы, и, конечно же, талантливейшие люди. Я их всегда называю уральскими самоцветами и самородками. Это вот наше уральское достояние. Это вот те люди, которых мы должны холить и лелеять, потому что они не профессионалы, многие из них. Они просто из народа, но они несут культуру Урала. Они несут душу уральской песни. А уральская песня, она отличается. Для нас даже и пишут специальные песни. Вспомним уральского композитора Ралдыгина. Ведь посмотрите, он что написал. Он написал песню, которой поставили памятник в Екатеринбурге. «Уральская рябинушка». Да и таких песен очень-очень много. А исполнителей тоже, казалось бы, много. Но среди них, вот среди всех исполнителей, с которыми мы сами встречаемся, мы больше всего рады, когда к нам приезжает вот этот замечательный гость. 6 лет подряд, каждый год, в непогоду, погоду, снег, дождь, холод, на мотоцикле, на байкерском, на машине ли, только что не на велосипеде, едет к нам наш земляк, южноуралец из Челябинской области и наш любимчик Евгений Гилев. Самые первые концерты на проекте «Играй гармонь уральская» мы начали делать именно с Евгением. В его арсенале и прекрасные песни, и наша любимая гармонь. Поэтому давайте поприветствуем его. Здравствуйте, дорогой друг наш Орс. Здравствуйте, товарищи. Дайте дух перевести. Еле-еле держусь. Мне даже неудобно, как отрекламировано. Очень приятно вновь побывать в ваших гостеприимных краях. Особенно старая часть города меня вот приятно впечатляет, радует. На наш город Озерск. Также похоже на старую часть города, низкоэтажную. Ну, в принципе, как дома, да. Да и люди такие же приветливые. Может, даже поприветливее, может даже. Вот я хотела бы вот что, Евгений, спросить. Ведь каждый раз, когда вы к нам приезжаете, вы ведете определенную программу, хотя особо и импровизация сплошная. Мне хотелось бы, что мы вот арчане услышат на ваших концертах, с какими песнями они встретятся. Ну, если поумничать, то, наверное, концепция моего визита будет «Из огня до в полымя». То есть, не сильные, но нажим на эмоции. Это как и можно будет повеселиться, и может даже порастраиться маленько, всплакнуть. Ну, всякое будет, значит. Иногда в руки Евгений берет гармонь. И вспомните, дорогие девочки, наши телезрительницы, и мальчики тоже, какие девичники он организует для арчан. Мы танцуем, мы поем, и вокруг нас такая мощная аппаратура и такой замечательный певец, что хочется жить, а не доживать. И это нас объединяет. И я правильно часто вам говорю, возьмемся за руки, друзья, чтобы не пропасть поодиночке, и будем радовать себя, жить для себя и точка. Поэтому я не могу не попросить его взять в руки гармонь. Потому что лучше-то и не бывает, особенно тогда, когда он берет в руки гармонь. Девчачью? Девчачью, конечно. Ну ладно, я не виноват. Наши встречи были горячи. Не ходи ты за мною, хороший мой, и в окошко мое не стучи. Не ходи ты за мною, хороший мой, и в окошко мое не стучи.
мое успокоится. О, подружке твоей заболеет. О, подружке твоей заболеет. Ничего от тебя мне не надобно. Не скули у окна моего, и чужого мне счастья не надобно. Хватит мне на мой век своего, и чужого мне счастья не надобно. Хватит мне на мой век своего. Когда вы поете, то вот наши арчане, они вот только здесь так могли придумать. Они говорят, это наш Евдокимов и Гнатюк в одном лице. Поэтому, конечно, приходите на наши концерты и смотрите наш телеканал «Евразия», потому что такие к нам приезжают гости. У него есть один талант, о котором он никому не рассказывает. Не рассказывает, но показывает. Он мастерски печет пироги. А у нас же с вами еще есть передача «Уральская кухня». И вот для такой передачи Евгений приготовил пирог, рецепт именно такого пирога, который пусть он сам скажет, как называется. Ну, это не я назвал, друг мой назвал. Как он его назвал? Первый раз, когда укусил, значит, мужская нежность. Мужская. Ну, с той поры пироги называются мужская нежность. И вы знаете, все мы с вами живем вроде в одном регионе. Да. У нас должно быть одинаковая кухня, одинаковая, и тем не менее отличаются. Пироги он печет не просто нежные, тонкие, а добавляет в них, как вы думаете, что? Чтобы он был еще нежнее, еще тоньше, еще вкуснее. Вот отгадайте с 3 раз, что может добавиться. Ну, Евгений сам скажет, что он туда добавляет. Ну, что сложно, пряности под названием соленый огурец. Все правильно. Простой Всего лишь, да? соленый огурец становится изыском, изюминкой. И... Ну, не забывать надо мяса положить, конечно, в пирог, а то что Ну, это? понятно, Соленый огурец, запеченный. соленый огурец и все прочее. Конечно, эта тема не сегодняшней нашей передачи, но тем не менее настолько связана и творчество, и игра гармонии уральская, и кухня уральская, и встречи у камина. Можно все воедино собирать и рассказывать о Евгении Гилеве. А я, в свою очередь, уж пользуясь случаем, хочу попросить его исполнить еще одну песню. Цветы весной, я любуюсь день весной. Я смотрю в твои глаза, ой, какая красота! Ты ромашка белая, лепесточки нежные, не дороже всех цветов, ведь она моя любовь. Ты ромашка белая, лепесточки нежные, не дороже всех цветов, ведь она моя любовь. Я нарву цветов в букет, среди них ромашки нет. Я сорву ее одну и груди своей прижму. Ты ромашка белая, лепесточки нежные, не дороже всех цветов, ведь она моя любовь. Не дороже всех цветов, ведь она моя любовь. Выйду в поле вечерком, там цветы растут кругом. Среди синих васильков ждет меня моя любовь. Ты ромашка белая, лепесточки нежные, не дороже всех цветов, ведь она моя любовь. Ты ромашка белая, лепесточки нежные, не дороже всех цветов, ведь она моя любовь.
Евгений Слава Гилев Богу. нас, а я не устаю повторять. Любите свой край, Да. свою родину, свою Евразию. А мы, дорогие друзья, прощаемся с нашим гостем. Желаем ему успешных концертов в нашем городе, а вам участия в них, участия на тех девичниках, которые делает нам летом Евгений Гилев. И большая благодарность, Евгений, вам за то, что вы, в общем-то, полюбили наш маленький город, но такой добрый, такой уютный и такой солнечный, потому что нигде на Урале столько нет солнца, как у нас. Правильно? Ну, да. Я помню даже, что вы, Евгений, назвали его, это место каким-то египетским. Куда-то там сказал, типа Египет. Но это уже, наверное, дальше в сторону Солилецка. Наверное. Но тем не менее, спасибо вам огромное за такую чуткость души, за такое отношение к нам. И мы ждем вас в гости каждый год, каждый месяц, по возможности. Приезжайте, приходите. Пойте для нас. Все непременно. Спасибо большое. Спасибо. Всего доброго. До свидания. До новых встреч у камина.